розмова Трамп Путін. Чи, що як пройшла, і чи зараз ти зарождається цей конфлікт? Вона вже була? Ну, або зараз, або була. Розмова Трампа Путіна, покажіть, будь ласка, нам взагалі і того, і розмови для Трампа, і для Путіна. Давайте, в таких настроєннях вони будуть. Ти знаєш, смотри, у Трампа хороша карта, прям восьмерка бубнова. Ну, в трусах здесь сижу на кровати, извините. Е... Э -э... Нормально. Вот, я просто карту вот понимаю так показывать. Короче, это Трамп. Ну, смотри, да, тут восьмерка бубно, то есть, либо это. Ну, тут про разговор. То есть, да, разговор действительно будет. Типа разго... семерка это встреча. Разговорная встреча по телефону, да. Восьмерка червовая. Трамп по кругу одно и то же Путину говорит, а Путин по десятке пиковая в непонятках. Угу. То есть для него это все непонятно. А почему? Что непонятно в чем? Дело, люблю. люблю людей. Не знаю, мне нравится, что не пить, потому что очень люблю их. Да, это приемно. Ну, Путин очень сильно злой. Вот, я спрашиваю: почему десятка? В чем непонятка? Да, туз бубновый. Это uh -huh. про, про Украину. В данном случае падает. Uh -huh. И э, Дама Пиковая. Карта зла какого фига, и вот король червовый, какого фига Трамп мазу за Зеленского тянет? В чем проблема? Что такое, знаешь? Путин не нравится, Путин максимально от этого не получает кайфу никакого, прям максимально.